Здравствуйте, вы на канале Надка ТВ. Мы еще не придумали канал, но мы потом вам скажем, какой, когда придумаем. Мы сегодня будем лепить и делать вкусняшки для вот таких вот щенят. Вот это вот Скай, у меня только есть Скай, Зума и Гончик. Давайте им приготовим вкусняшки. Мы сейчас будем готовить. Я открою для Скай пластилин. Он, конечно, не очень мягкий, но и разумный. Рассказывай, что ты будешь делать из пластилина. Мы будем делать пироги. Какие пироги? Черничный, клубничный и персиковый. Да? Да. Ты уже придумала, кому ты будешь давать какой пирог? Да. Персиковый для Зумы, черничный для Гончика, а клубничный для Скай. Понятно. Потому что Скай любит клубнику, а Зума любит персик. А Гончик любит чернику. Что ты делаешь? Отломала кусочек? Угу. Сейчас я буду для Гончика, может, и весь пластилин понадобится. Рассказывай, не молчи. Вот я сделала почти для Гончика пирог. Осталось только собрать крошки. Я вначале положу пластилины, а потом в каждую формочку, а потом буду украшать пироги наши. Один пирог для Гончика сделан. Оставить только для Зумы вытащить этот пластилин. Ой, наконец-то. Давай ты кому приготовила, уже поставишь на стульчик, чтобы стол освободить. И гонщика туда же. Ты же ему уже приготовила? Так, нет, мы еще украшать тем более будем. Угу. Я сейчас для Зумы положила один кусочек в тарелочку и буду делать. Сейчас надо вот так вот размять пластилин. Сейчас оторву еще один кусочек. Ты убери Скай, а то ничего не видно. Скай? Подвинь Скай чуть-чуть. Что тебе там за Скай стояло, за ведерко? Да, Скай. Что за ведерко рядом со Скай? Это? Нет. Какое? Это? С малиной. Мне бабушка сорвала малину. Она сладкая и вкусная. Малинки-витаминки? Угу. Вот сейчас я для Зумы приготовила, ну не совсем приготовила, у меня осталось последний кусочек положить и размять. Вот я сейчас разминаю, как вы видите, и уже приготовила. Сейчас будем ложить в вагончики пирог. Теперь будем делать для Скай. Вот, для Скай надо размять. Так, надо кое-что. Вот, немножко не возьму ложечку. Ты достань, покажи, что там у тебя есть. У меня есть вот такая штука. Я даже забыла, для чего она уже. Папа, для чего эта штука? Делать макароны. А, точно. А где тут делаются макароны? Я забыла все про эту штуку.
Вот у нас есть вот такая штука. А нет, у нас, по-моему, ножик есть. У нас ножик есть. Тебе для чего ножик? Чтобы порезать пластилин. Все, достала. У меня там такие формочки и такие другие вафельки можно делать. И вот здесь настоящие вафельки можно делать. И делать морожка. Сейчас мы будем резать пластилин. Папа, можно я скажу, что... Ладно, не надо говорить. Все, порезала. Сейчас еще один будем резать. А вы знали, что ножиком надо обращаться только со старшими? Деткам одним нельзя с ножиком работать? Да, надо аккуратно им работать. Если старшие дети, то они хорошие. Я, конечно, в первом классе, но уже хорошо работаю ножиком. Мне бабушка даже уже давала. Мне бабушка уже даже Люба давала резать ножиком яблоки, Она же смотрела, как ты режешь, да? огурцы и помидоры. Угу. Поэтому я хорошо уже обращаюсь с ножиком. Я уже могу одна дома сидеть. И мне осталось разрезать еще 3 или 4 кусочка, и все будет готово. Это ты уже для зумы готовишь? Нет, я для зумы уже приготовила. А, это ты для Скай теперь? Да. Ты делаешь для них пироги, потом ты их будешь украшать? Да. Чем ты будешь украшать? Вот этим цветом и другие еще открою, например, этим. Или вот этим. Или фиолетовым. Эти цвета мои любимые. Самые. Понятно. Сейчас будем для Скай ложить. И мять вот так вот. Так, надо сделать. Вот сейчас я буду вот так вот мять и делать такой круг, а потом я буду вот так, как блинчик, вот так вот, чтобы было. А давай ты покажешь в камеру, какие ты пироги сделала уже. Подними их и покажи. Вот я сделала для зумы, для гонщика черничный. И для зумы персиковый уже сделала. Это такие у тебя пироги, да? Да. Понятно. Я потом их немножечко еще выровню. Потом нам покажешь, какие они получатся. Ага. А в духовку тоже надо с помощью обращаться. Со взрослыми. Так, розовый стиль. Вот я сейчас уже второй слой буду ложить. Сейчас. Вот теперь да. Теперь второй слой будем ложить. Все, второй слой положила. А что ты сейчас делаешь? Теперь я третий слой делаю. Вот видишь, я для Скай делаю аккуратненький. 1, 2, 3, 4 слоя. А всего надо. А, у гонщика с зумой в таких тарелочках, а у Скай... Просто у меня таких тарелочек третьей еще нету, поэтому я взяла вот такую. Потому что мне такой набор попалось. Я вам, когда слеплю пироги, еще покажу, кто у меня есть.
конечно, давно одного придется поднимать. Это твои любимые мягкие игрушки, которые есть, да? Да. Щенячий патруль, который мы... Мне еще бабушка привезет тогда завтра, но я завтра, может, и не смогу ее взять, потому что все уже будут спать, она поздно очень приедет. И может мы на следующий день встретимся, и она мне даст собаку, а когда она даст собаку, мы будем еще одно снимать видео. Мы еще одно видео будем снимать потом. Уже будем? И мы покажем вам Да. подарок, который везет бабушка с Германии. Угу. Я вам могу рассказать по него и фотку даже показать. Давай пока что закончим пироги печь, да? Угу. Когда закончу пироги печь, я принесу телефон. И покажу вам фотку. Это игрушки. Забыла сказать. Подписывайтесь на наш канал. И что еще надо делать? Я уже забыла. Да. Ставить что? Ставить лайки. Да. И подписываться на наш канал. И улезла куда-то под стол, да? Я всегда лезу, когда пластилин падает. Просто мне этот пластилин сейчас нужен. Мы будем делать следующий слой. У нас вот до вот сюда вот сделано. Да вот сюда вот. А до верха самого еще не сделано. Мы сейчас будем до самого верха и делать. Понятно. А сверху такую башенку сделаем. Когда ты для этих щенков приготовишь кушать, ты покажешь, какие у тебя есть маленькие щенки, да? Да. И что у тебя еще есть для маленьких щенков? База! И они там будут кушать. Большие, конечно же, поделятся с маленькими. Понятно. Вот, остался последний слой. А пластилин называется Play-Doh. Да. Самый хороший пластилин, да? Да, в мире самый хороший пластилин. Play-Doh очень хорошо лепится, и когда ты с ним давно не поиграл, он все равно мягкий. Ну, конечно же, если он не мягкий, можно размять. Все, последний слой сделан. Теперь будем делать такую башенку. Ну, башенку не сможем, поэтому вот пирог для Скай. Вот я для Скай сделала пирог тоже. И мы сейчас их будем украшать. А пирогов всего 1, 2, 3. И щенков 3. 1 Зума, 2 Гончик и 3 Скай. Вот так. Сейчас будем украшать. Там вот так сделаем на них вот такие вот корочки. Потом будем цветочками всякими украшать. И мы потом будем всех угощать, наших щенячьих патрулей. И я еще приготовлю мясо, надо приготовить, потому что у нас будет кое-кто, кто любит мясо. И мед надо приготовить. Надо будет мед потом приготовить. Мы приготовим мед. А кто у нас любит мед? У нас медведь любит мед, а мясо у нас любит тигр. И у нас такие зверюшки будут. Я вам покажу, как они выглядят. Ой, забыла чуть соль сегодня поставить. Вот такой у нас получился. Ладно, будем вот так делать. Вот мы сейчас будем с вами брать зеленый, фиолетовый и розовый цвет. Ну, конечно, розовый цвет, но у нас еще вот такой есть. И мы будем с вами будем
С вами будем что? Будем лепить, украшать дальше наши пироги. А что это у тебя слева стоит такое на столе? Это что делать? Фу, где? Из пластилина вот эта штука. Не вижу. Ну вот, на столе стоит. Это? Да. Что это? Вот это я уже показывала. Вот здесь можно делать вафельки, такие фигурки, А сверху что это такое? а сверху делать мороженое. Вот так сюда пластилин ложишь и вот так вот жмешь. Сюда вот такой стаканчик ставишь. Ну, мы покажем потом когда-нибудь. Да, покажем. Можно и сегодня. Хорошо. Смотрите до конца и увидите, как делать мороженое. Да. И ставьте лайки. И подписывайтесь на наш канал. Сейчас мы будем делать украшения для Скайнова вот так вот вокруг. А потом мы будем делать такие всякие цветочки. Вот здесь будет зеленый, а вот здесь красный. Ну не красный, а такой розовый. И фиолетовый. Упал. Не упал. Вот. Мы уже... Нам надо еще долго делать, но не совсем долго. Нам надо еще 2 пирога, только мне надо вот такой доделать Скай пирог. Иначе как же ей есть пирог? Щенки же каждый свой вкус любят. А если не тот вкус давать, они его не будут есть вообще. Поэтому надо сделать для каждого свой вкус. Все, для Скай я доделала пирог. Давай поставим Скай на место, где она будет кушать. Угу. Сейчас поставлю. А то она вон уже упала. Где Скай упала? Она не упала. Пряталась, точнее, за... Господи, а у меня пирог упал и разрушился. Кто-то неаккуратный. Это я неаккуратно. Так, аккуратно. Я вот такой цветочек сделала. Серединку. Ладно, не будет украшения. Будет посерединке просто вот такая точка. Покажи нам, что там у тебя получилось. Хорошо, что поставили коробочку. Покажи, что там получилось. Сейчас еще не получилось. Вот, осталось приклеить. Вот, что у нас получилось. Перевернись чуть-чуть сюда, чтобы мы видели. Красиво очень. Я думаю, Скай понравится. Вот, Скай, смотри, вот тебе пирог, давай ты будешь кушать вот здесь. На, кушай. Мгм. И всем остальным тоже, да? Да. Сейчас остальным надо взять зеленый, розовенький и фиолетовый. И что это будет такое? Что это зеленое? Украшения будут. А чем ты это украшаешь? Ягодками? Это будет яблоко зеленое. Мгм. Вот это будет... Что у нас фиолетовое? Фиолетовое? Какие-нибудь ягодки? Брусника. Ежевика какая-нибудь. Вот у нас такая... Черная, ну бывает такая вот. У нас будет вот такая вот... Черника можно. Ну, у нас будет, как у него черника, только она немножечко очень сладкая и специальная для здоровья. Понятно. Потому что щенки у нас немного заболели, и я им делаю специальные пироги, чтобы они выздоровели. Понятно. Поэтому не подходите к ним близко, вы можете заболеть, заразиться. Простуды щенков. Простуды щенков. Не подходите близко к видео, а то вы можете заразиться. Мы, конечно, не скоро еще будем прощаться, поэтому не волнуйтесь, мы с вами встретимся еще в следующий раз. Но пока что мы еще не скоро будем выходить. Мы можем еще с вами
полепить. И потом тоже с вами можем полепить. Все понятно? Мы снимем второе видео, когда к нам приедет собака. Я буду с ней обниматься, никогда ее не поставлю, буду всегда с ней ходить, с сумкой возиться. И будем ее кормить, поить с вами в этом видео. Я думаю, она вам понравится. Она мне уже понравилась, как я вам обещала, когда сделаю пироги, я вам принесу телефон и покажу видео. Какое видео? Этот телефон. Ой, какой телефон? Фотку. Походу, Егор там играет. Все, я порезала. Теперь будем украшать яблоками. Сейчас надо... Ой. А яблоки же всегда круглые. Надо сделать круглое яблоко. Наверное, будет классно, когда мы сделаем яблоки и все остальное. Наверное, сегодня день будет самым лучшим. Вот одно яблоко готово. Поставим яблоко. Вот мы поставили яблоко одно. Теперь будем второе. Оно будет немножечко поменьше. Потому что мы так много пластилина тратить не будем. А может будет и тоже такой же. А может будет больше. Потому что мы так задерживаться долго не будем. И мы с вами будем смотреть «Маленький патруль». Играть в него и приготовим для них вкусняшки. Скай, оставь для маленьких, хорошо? Вот Скай оставили для маленьких, щенячьих патрулей тоже. Все, второе яблочко готово. Его надо теперь пристегнуть сюда. Все, осталось одно яблоко. Потому что остальной пластилин я сложу в коробочку. Нам, по-моему, не весь сегодня пластилин понадобится. И мы с вами сделаем обязательно вафли. Вы же хотите вафель? Ты собираешься всех угостить вафлями? Да. Сделаем вафельки наши, вафельницы. И мороженое тоже. Все же любят мороженое, дети. Да. Особенно я. Да, ты сладкоежка. Сейчас Наташа постарается и быстрее закончит. Вот, все, для Гончика сделан. Гончик, не бесишь, хорошо? Хорошо. Я, конечно, оставлю для маленьких. Ешь, Гончик. Остался один пирог приготовить. Но пластилин обязательно положить на место надо. Потому что зеленый нам весь не понадобился. Надо всего лишь 3 яблока сделать. И с вами, как вы видите, у нас сегодня не получилось так долго задерживаться, но мы еще с вами видимся, поэтому мы можем каждый день снимать видео, а можем и не каждый день. Можем не каждый, а можем и каждый. Угу. Можем каждый, а можем не каждый. Ну, конечно, мне не надо в школу идти, но я немножко болею. Поэтому не подходите ко мне ближе. Это ты щенков заразила? Нет. А кто? Откуда они заболели? Не знаю.
У них там не заболели, но у них такой кашель немножечко. Все, зеленый мы пока что закрываем. Когда? Теперь будем украшать сумен тортик. Надо взять, открыть. Как он ошибается. Как всегда, я не могу открыть пластилин. Открылся наконец-то. Наконец-то открылся. Эй, опять не могу пластилин достать. Наконец-то. Какой твердый. Может, возьмешь другой пластилин, чтобы украсить зуми? Или Скай? Скай. Зуми. Зуми, да. Я же Скай. Скай же есть. Они оставят, конечно, маленьким. Я им сказала. Эй. Резать. Мы будем делать клубнику, а здесь будем делать чернику. Как здесь. Ну, это не черника, это яблоко. Пирог сам черничный. Ладно, буду резать быстрее. Конечно, с ножиком надо не быстро обращаться, но я пытаюсь быстро. Я, конечно, умею не быстро резать, поэтому не надо меня торопиться, как всегда торопиться. Надо еще успеть показать фотографию. Все. Нам надо еще клубники, конечно же. Все же любят клубнику. Поднимите руки, кто любит клубнику. Я! Мы потом с вами сделаем пиццу? Сделаем. Потому что я обожаю просто пиццу. А вы знаете такую пиццу каруселька? И мы с вами ее, конечно, не сможем делать. Я делаю обычную пиццу. Я могу делать арену, но грибов, конечно, у нас черных нету. Мы, значит, будем делать свою пиццу. Колбаска у нас будет вот такая. Как всегда, я упал пусть. Вчера я тренировалась это все готовить, кроме пиццы. Тесто у нас будет желтое, конечно же. Сейчас мы уже скоро дорежем. И я пытаюсь резать это быстро. Ну, не получается у меня. Наташа сегодня снимает видео первый раз, Да. поэтому может я- что-то не получаться. Если вам что-то не нравится, оставляйте свои комментарии. И пишите, И если Наташа вам... их прочитает. И в следующем видео будет учитывать эти моменты, да? Да. Пишите нам, если вам понравилось, тогда ставите лайк. Если не понравилось, то крестик. Крестик? Угу. То ничего. То все равно лайки, да? Да. Завтра я только увидела это на мультике канал. Я смотрела Завтра, да? Да. Или вчера? вчера. И поэтому у нас может что-то не получаться. Мы первый раз сегодня записываемся. Какой записываемся? Сами пишем это видео. Папа у нас вот сидит. Его не видно, а то маму было видно. И... Придется под стол есть. Можно же под стол есть? Можно. Сколько? Наташи нет? Я же появилась здесь. Я спала, мы не успели перед сном снять видео, даже половину. Потому что у нас не было. Давай, делай. Еду. Разговариваешь, разговоры.
Ну, рассказывай, что ты там делаешь? Я делаю чернику и клубнику. О, какой молодец! Ну, что тут белое? Мои волосы там. Мне мама вот такую прическу сегодня. Я кое-что забыла надеть. Вот. Ой, фу, что это за черника? Вот. Осталось еще два предмета, и все готово. Теперь один предмет. Предмет. Скай и Гончик уже поели, они оставили немножко щенятам маленьким. Изюм, оставишь щенятам? Да! Они всегда оставляют маленькие. Маленьким. Я уже доделала. Сейчас покажу вам пирог. Вот такой для зума пирог. Очень красиво. Это Сейчас черника, подожди, мы это посмотрим. Очень красиво. Это черника, а это клубника. Красивый пирог. Давай. У Зума лучше всех. Нет, я думаю, что у всех красивые пироги. Так, ребята, вам, думаю, немножечко подвинуться. Кончик подвинься. Все, давайте. Ой. Базу показывать. Подымай давай, Скай. Скай. А то она упала. Как она будет кушать? Папа, Гончик и Скай уже покушали, они для малышей ставили. Понятно. Так, это мы убираем, может, в эту местечко. А потом оставим. Вот смотрите, какая у меня база. Что это за база? Расскажи, для кого Это она? щенячья патруля база. Сейчас я вам покажу щенят, которых я хочу показать. Просто они мои самые любимые. Папа. Пока. Ой, мне мужик упал. Доставай всех и рассказывай. Почему всех? Ну, кого хочешь, доставай. Кто это? Вот это Скайрайдер. Ой. У нас места не хватает на таком маленьком стульчике. Вот смотрите. Вот упал. Вот смотрите, какие у нас. Вот. Скай. У нее такие крылья, вот такие ускорители. И вот райдер у меня такой есть. Сейчас я покажу вам следующий. У нас есть вот такая Эверест. Смотрите, у нее есть вот такой вот скейт. И если нажимаешь на ошейник, вот выскакивает крюк. Классно. Настоящий помощник, да? Да. Я сейчас еще одного покажу. Вот его машина, вы видите, да? Вот такая машина. Это крепыш. А машина умеет что-нибудь делать? Да, умеет. Сейчас покажу, надо только включить и нажать. Ничего себе. Все. А покажи, что может делать база. Кто туда может на нее забираться, может быть. Так. Что там есть на базе? Так, я
Я пока что машину поставлю, как пошел вниз, хорошо? А то места не хватает. А крепыша самого поднимем. Вот райдер вот здесь поднимается и опускается, а можно еще, чтобы он вот так опускался. Ой. А можно здесь, чтобы поднимался. А смотрите, как эта штучка работает у нас. Ау, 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 ау. Ау. А смотрите, как бинокль работает. Смотрите. Вы видите там собачку? Ой. Ну ладно, вот так сделаем. Вы видите? Если смотреть в бинокль сверху, то можно увидеть собачку, да? Да. Видите? А можно и райдер, если поставить райдера. А горка? Покажи, что за горка. Для щенячьей патруля, когда вот лучше их будет наверху. Когда уже райдер сказал, что делать, когда райдер сказал, что делать, они вот так вот по этой горке съезжают. Можно говорить? Вот смотрите, какая собачка. Мне вот это вот фото нравится. Кто это тебе привезет такой подарок? Бабушка. И мы обязательно снимем про это видео. Да. А сейчас что? Ставьте Лайки и подписывайтесь на наш канал. Пока-пока.